Доброе утро, 13 июня. Сегодня ходили в храм. Погода прекрасная сегодня. Летит пух тополиный. Утром в парке очень хорошо, спокойно. Птички поют. Летит пух тополиный. Сейчас время такое. Мне листья что-то говорят, приятен тихий нежный шепот их, смущенно изменяет взгляд пугливых глаз зеленых шелковых. И тополь пух свой распустил без счета легкими руками, и я приветствую полет. Пушинок ласковых стихами, а в небе просто облака плывут рассеянно над нами, и не страшит их высота, и не сдержать их берегами. Вот такое небо. И пушинки летят. Всего доброго!